الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दो दिन हुए अल-फज़ल इंटरनेशनल का ताज़ा शुमारा देख रहा था. Бисмиллахир-рахманир-рахим. के खिताब का एक हिस्सा दिया हुआ था जिसमें Хазур говорит, आपने 2 дня назад я просмотрел новый выпуск газеты «Аль-Фазл Интернешнл», в котором была опубликована часть выступления Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, в котором он еще в 1937 году обратил наше внимание на то, что среди нас все еще живут сподвижники Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, и надо собрать их повествование о событиях из его жизни, потому что наступит такое время, когда для решения многих вопросов их слова будут очень важны. В качестве примера он рассказал о том, что молодой сподвижник Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, сообщил ему: «Я помню, как однажды, когда я был еще очень маленьким, я держался за руку Обетованного Мессии, мир ему, и какое-то время стоял рядом с ним, держась за его руку. А через какое-то время он высвободил свою руку и занялся каким-то своим делом. Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, пишет: хотя в этом нет ничего особенного, он только рассказал о том, что он помнит только то, что он держал за руку Обетованного Мессии, мир ему. Но в этих словах тоже содержится большой урок для нас. Например, из этого простого рассказа становится ясно, что маленькие дети должны присутствовать на собраниях уважаемых пожилых людей. И еще, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, какое-то время держал его, маленького ребенка, за руку, но когда он ощутил необходимость заняться каким-то делом, он с любовью освободил свою руку. Далее он пишет, что такие простые вещи иногда становятся ответом на те вопросы, которые появляются позже. Таким образом, стало ясно, что даже в самых простых рассказах сподвижников Обетованного Мессии, мир ему, содержится урок для нас. Например, то, что он держал руку маленького ребенка до тех пор, пока он не ощутил необходимость заняться каким-то делом. И еще важно, как он ее освободил. Он освободил ее с любовью и нежностью, чтобы это не оказало плохого влияния на ребенка. Я, говорит Хазур, время от времени рассказываю некоторые события из жизни сподвижников Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. И Хазрат Обетованный Реформатор тоже рассказал некоторые события из жизни Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, которые произошли у него на глазах, то есть он сам видел их. И о некоторых из них он рассказал в своих выступлениях и пятничных проповедях, которые уже опубликованы. В них содержатся уроки, наставления и история, и из этих событий становятся известны некоторые аспекты жизни Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. И все эти вещи оказывают на нас очень большое влияние. Эти события украшают нашу жизнь. Один член нашей общины, посвятивший свою жизнь служению религии, по имени Хабибур Рахман Сахиб, прилагает усилия и собирает из разных источников такие события, о которых рассказал Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах. Это старание похвально, но некоторые вещи не могут быть поняты без контекста, потому что он просто собрал события, и для этого надо следовать каким-то определенным правилам.
Но как бы то ни было, когда эта книга будет опубликована, то я надеюсь, что это будет хорошим добавлением к нашей литературе. Для того, чтобы рассказать сейчас о некоторых событиях, я выбрал некоторые события, которые произошли с самим Хазратом, обетованным реформатором, или о которых ему рассказал кто-то, и затем он рассказал о них уже в своем стиле. Как я уже сказал, в них содержится наставление для нас и разъяснение многих вещей. Некоторые из них я расскажу сегодня. Они не относятся к какой-то одной теме, более того, они из разных тем. И, иншаллах, в будущем, по возможности, я расскажу еще о некоторых из них. Такие события я рассказываю в пятничной проповеди, потому что в мире больше всего людей смотрит по спутниковому каналу МТА именно пятничную проповедь. Как я уже сказал, такие события играют очень важную роль для решения различных вопросов, поэтому они должны дойти до каждого мусульманина Ахмади, и для этого пятничная проповедь является наилучшим средством. Хазрат обетованный реформатор рассказывает: «Однажды у нашего порога стояла собака, и я тоже там стоял. В это время в комнате был только Хазрат обетованный Мессия мир ему. И, обратившись к этой собаке, я позвал ее Типу. Хазрат обетованный Мессия мир ему, очень расстроенный, вышел из комнаты и сказал: «Тебе не стыдно так называть собаку?» Это англичане называют своих собак именем одного правдивого мусульманина. И ты, подражая им, тоже называешь собаку Типу? Будь внимателен и в будущем никогда не совершай такого поступка. Он пишет: «В то время мне было только 8 или 9 лет. И это был первый из дней, в который в моем сердце установилась любовь к султану Типу, и я понял, что жертвенность султана Типу не пропала тщетно. Всевышний Аллах благословил его имя до такой степени, что пророк Всевышнего Аллаха этого времени ценит его пожертвования и обладает чувством глубокого уважения к нему». Далее Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, пишет: «Если с одной стороны в этом содержится урок, заключающийся в том, что кротостью не является проявление терпения и оставление без внимания любого поступка ребенка без исключения, а с другой стороны стало ясно, какой религиозной и национальной гордостью обладал Хазрат обетованный Мессия мир ему. Это был тот ребенок, который моментально сжег рукопись книги Хазрата обетованного реформатора мир ему, написанную им с большим трудом, проведя над ней многие ночи. Этот ребенок моментально сжег ее одной спичкой, но Хазрат обетованный Мессия мир ему вытерпел этот поступок, и у него не вызвало беспокойства то, что ему придется еще раз потратить силы на написание этой книги. Хазур поясняет, он имеет в виду тот случай, когда Хазрат обетованный реформатор был еще маленьким ребенком, и, играя вместе с другими детьми, он сжег всю рукопись его книги. Но Хазрат обетованный Мессия мир ему не огорчился этим и ничего не сказал ему. Он вытерпел это, хотя он приложил большие усилия для написания этой книги, но он не мог вытерпеть ни малейшего унижения одного национального лидера. Он не мог вытерпеть того, чтобы имя одного мусульманского султана, который стал мучеником ради национальной чести и который не имел с ним никаких иных связей, кроме ислама. Он не смог вытерпеть того, что ребенок по незнанию употребил его имя таким образом, что это являлось оскорблением для него. В этом событии содержится урок для тех людей, которые очень смело обвиняют Хазрата обетованного Мессию мир ему в том, что он был агентом англичан. Обвиняет того человека, сердце которого было наполнено чувством национальной гордости и который очень уважал султана Типу за то, что он вместо того, чтобы сдаться англичанам, мужественно пожертвовал своей жизнью. Как может какое-то сердце подозревать человека, преисполненного таким большим чувством национальной гордости? Затем Хазрат обетованный реформатор рассказывает: «По-моему, нет большего врага своим детям, чем те родители, которые не приучают своих детей к совершению коллективной молитвы.
Я помню одно событие. Однажды Хазрат Обетованный Мессия мир ему заболел, и поэтому он не смог прийти в мечеть для совершения пятничной молитвы. А я еще не находился в том возрасте, чтобы на меня распространялось повеление шариата об обязательном совершении молитвы. Но, тем не менее, я направлялся в сторону мечети для совершения молитвы и встретился с одним человеком. Хотя в том возрасте было трудно запомнить его лицо, но этот случай так сильно подействовал на меня, что я навсегда запомнил лицо этого человека. Его звали Мухаммад Бахш, он живет в Кадияне. Я спросил у него: «Вы возвращаетесь? Разве молитва уже совершена?» Этот человек ответил: «В мечети очень много людей, и мне нет места, поэтому я возвращаюсь». Я тоже вернулся домой и совершил молитву у себя дома. Хазрат Обетованный Мессия мир ему увидел меня и спросил: «Разве ты не ходил в мечеть для совершения молитвы?» По милости Всевышнего Бога, я уважал Хазрата Обетованного Мессии как пророка, и я почувствовал, что в этом вопросе недовольство, которое было видно на его лице. И тон, которым он спрашивал меня, очень сильно подействовал на меня. В ответ я сказал: «Да, я пошел, но там не было места, и я вернулся». Услышав это, он промолчал. Но когда после совершения пятничной молитвы пришел Маулви Абдуль-Карим Сахиб, чтобы узнать о состоянии Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то он прежде всего спросил: «Сегодня в мечети было очень много людей?» В это время в моем сердце возникло большое волнение, потому что я сам лично не зашел в мечеть, и не знаю, может быть, человек, который сообщил мне об этом, ошибся, или я неправильно понял его. Но в обоих случаях я буду виноват из-за того, что я словно солгал. Но Маулви Сахиб ответил: «Да, Хазур, сегодня действительно было очень много людей. И до сегодняшнего дня я не знаю, как было на самом деле, но Бог оправдал меня посредством того, что сказал Маулви Сахиб, и в мечети действительно было много людей. Но как бы то ни было, этот случай оказал очень сильное влияние на мое сердце. Из этого становится ясно, как заботился о коллективной молитве Хазрат Обетованный Мессия мир ему». Затем, рассказывая об одном событии, которое произошло в его детстве и связано с его почерком, Хазрат Обетованный Реформатор, да будет доволен им Аллах, пишет: «Что касается моего обучения, то самое большое благодеяние мне оказал Хазрат первый халиф Обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Поскольку он был также врачом, и он знал, что мое здоровье не позволяет мне долгое время концентрироваться на книгах, поэтому он применил специальный метод обучения, сказав: «Мия Сахиб, я буду читать, а вы слушайте». Причина этого заключалась в том, что мои глаза сильно болели, и это продолжалось на протяжении 3-4 лет. И они болели настолько сильно, что врачи опасались, что я совсем могу потерять зрение. В это время Хазрат Обетованный Мессия мир ему начал особенно сильно молиться за мое здоровье и начал держать пост. Я не помню, сколько он держал пост, 3 дня или 7 дней. Когда во время разговения в последний ифтар он положил что-то из пищи себе в рот, мои глаза открылись, и я крикнул. Я начал видеть. Но в результате этой сильной болезни и ее постоянных приступов случилось так, что я потерял зрение на 1 глаз. И таким образом мой левый глаз ослеп. Я мог видеть дорогу, но не мог читать книгу. Если кто-то, кого я не знал, сидел на расстоянии 1,5 метра, то я мог понять, кто сидит передо мной. Но если на этом же расстоянии сидел тот, кого я не знаю, то я не мог различить его лицо. Видел только мой правый глаз, но он тоже иногда так сильно болел, что я не мог спать по ночам. Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал моим преподавателям: «Учите его столько, сколько он хочет». Хазур поясняет: «Теперь посмотрите на то, как проявился еще один аспект истинности пророчества о Хазрате Обетованном Реформаторе, да будет доволен им Аллах, о том, что Обетованный Реформатор будет наполнен светскими и религиозными знаниями. И посмотрите, как Всевышний Аллах наполнен его знаниями». В одном месте он написал: «Я прочитал несколько сотен тысяч книг». Хазур поясняет, он читал очень быстро. Далее он пишет: «Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: сколько он хочет,
пусть только и учится. Если ему не хочется, не надо заставлять его, потому что его здоровье не позволяет ему вынести бремя учебы. Ты изучай только перевод Корана и сборник хадисов Бухари у Молви Сахиба, то есть первого халифа обетованного Мессии. И кроме этого он сказал: «И получили немного знаний по медицине, потому что это является нашим семейным делом». Учитель Факирулла Сахиб, которому Всевышний Бог даровал возможность присоединиться к нам только в этом году, а до этого он некоторое время отделился от нас и был одним из тех, кто не дали обета верности, был нашим преподавателем по математике. В целях обучения он записывал примеры на доске, но я не мог видеть их, потому что мое зрение не позволяло мне это увидеть. И кроме этого, я не мог долго смотреть на доску, потому что мои глаза уставали. По этой причине я посчитал нахождение в классе бесполезным для себя, и иногда, когда мне хотелось, я заходил, а когда не хотелось, нет. Однажды учитель Факирулла Сахиб пожаловался на меня Хазрату обетованному Мессии мир ему. Он сказал: «Хазур, он совсем не учится, он то ходит в медресе, то нет». Я помню, когда учитель жаловался на меня Хазрату обетованному Мессии мир ему, я спрятался, потому что не знал, какое недовольство проявит Хазрат обетованный Мессия мир ему. Но когда Хазрат обетованный Мессия мир ему услышал его слова, он сказал: «Господин учитель, я очень благодарен вам за то, что вы заботитесь о моем ребенке. И я рад слышать от вас, что иногда он заходит в медресе, потому что, по-моему, его здоровье не позволяет ему заниматься учебой». Затем он с улыбкой сказал: «Разве я буду его заставлять открыть продуктовый магазин для продажи муки и гороха, для чего ему необходимо изучить математику? Изучит он математику или нет, в этом нет ничего страшного. Разве благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его сподвижники изучали математику? Если он приходит в медресе, то хорошо, но если нет, то не надо принуждать его». Но несмотря на это, что касается знаний Хазрата обетованного реформатора по математике, то во время своего выступления, если возникала необходимость, то он мог очень быстро в уме делить и умножать большие числа, суммы. Далее он пишет: «Услышав это, учитель ушел. Я воспользовался этим облегчением и вообще перестал ходить в школу. Только иногда, 1-2 раза в месяц я заходил в школу». Одним словом, таким было мое обучение. На самом деле, я был вынужден к этому, потому что кроме страданий и болезни глаз, с самого детства у меня были проблемы с печенью. Иногда в течение 6 месяцев мне давали отвар из чечевицы и отвар листьев, горчицы и шпината. И кроме этого у меня была увеличена поджелудочная железа, и из-за этого у меня была повышенная температура, и она не снижалась иногда на протяжении 6 месяцев. И из-за этого решения, принятого старшими членами моей семьи о том, что я могу учиться столько, сколько захочу, каждый может понять, каким было мое обучение. Однажды мой дедушка Хазрат Мир Насир Наваб Сахиб хотел проэкзаменовать меня на знание языка урду. Даже сейчас у меня очень плохой почерк, но в то время он был еще хуже. Он очень старался прочитать то, что я написал, но ничего не понял. У него был очень вспыльчивый характер, и мы, дети, боялись его из-за его характера. А когда он пришел к Хазрату обетованному Мессии мир ему с этой жалобой, мой страх еще больше увеличился, и я думал о том, что сейчас будет. Он обратился к обетованному Мессии мир ему со словами: «Вы вообще не обращаете внимания на обучение Махмуда». Я проэкзаменовал его на знание урду. Посмотрите, что он написал. Его почерк настолько плохой, что никто не может это прочитать. С такой же агрессией, обратившись к обетованному Мессии мир ему, он сказал: «Вы совсем не обращаете внимания на его образование, и жизнь этого мальчика проходит напрасно». Когда обетованный Мессия мир ему увидел Мир Сахиба в состоянии сильного гнева, он сказал: «Позовите Молви Сахиба». Когда у него возникало какое-то затруднение, он всегда призывал Хазрата первого халифа обетованного Мессии. И кроме этого, Хазрат первый халиф обетованного Мессии очень сильно любил меня. Он пришел и, как всегда, склонив свою голову перед Хазратом обетованным Мессией мир ему, встал перед ним. Хазур поясняет, он никогда не стоял перед обетованным Мессией с поднятой головой.
Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Молви Сахиб, я позвал вас потому, что Мир Сахиб говорит, что почерк Махмуда плох, что невозможно прочитать то, что он пишет. Я хочу, чтобы вы проэкзаменовали его». ये कहते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने कलम उठाई और 2-3 सतर एक इबारत लिखकर मुझे दी और फरमाया इसको नकल करो। बस ये इम्तिहान था जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने लिया। मैंने बड़ी एहतियात से और सोच समझ कर नकल कर दिया। अव्वल तो वो इबारत कोई ज्यादा लंबी। Он взял ручку и написал текст из 2-3 строчек и сказал мне переписать это. Он дал мне это простое задание, я очень осторожно и внимательно переписал то, что он написал. Во-первых, текст был небольшим, и во-вторых, я должен был только переписать, и когда текст лежит перед вами, переписывание не составляет труда. И более того, я переписал текст очень спокойно и не торопясь. Я очень аккуратно переписывал все буквы алиф, ба и так далее. Когда Хазрат обетованный Мессия мир ему это видел, он сказал: «Я начал очень сильно волноваться, когда услышал слова Мир Сахиба, но теперь вижу, что его почерк очень похож на мой почерк». Хазрат первый халиф, да будет доволен им Аллах, который выступил в мою защиту, словно он являлся моим должником, сказал в мою поддержку: «Хазур, Мир Сахиб напрасно проявил такую агрессию, почерк нормальный». После смерти обетованного Мессии, мир ему, Хазрат первый халиф сказал мне: «Мия, приходите ко мне и берите уроки хадисов Бухари». На самом деле, я уже сообщил ему, что Хазрат обетованный Мессия, мир ему, приказал мне: «Бери уроки по Корану и сборнику хадисов Бухари у Молви Сахиба». И таким образом я начал брать уроки Корана и хадисов Бухари у Молви Сахиба, но не регулярно. И также по приказу обетованного Мессии, мир ему, я начал брать уроки по медицине, но тоже нерегулярно. Затем, когда начал выходить журнал Ташхизуль Асхан «Заострение умов», увидев в нем статьи обетованного реформатора, первый халиф высказал свое мнение о них и сказал, какого уровня статьи, написанные им, он хотел бы видеть. Обетованный реформатор пишет: «Очень давно, как только мы начали вместе с друзьями выпускать журнал Ташхизуль Асхан «Заострение умов», я написал одну статью для этого журнала, чтобы рассказать о том, каковы его цели. Хазрат первый халиф похвалил ее перед обетованным Мессией мир ему и сказал, что эта статья стоит того, чтобы Хазур прочитал ее. Тогда Хазур попросил, чтобы ему принесли этот журнал в мечеть Мубарак, где он находился в тот момент. И, вероятно, Молви Мухаммад Али Сахиб прочитал вслух эту статью, и Хазрат обетованный Мессией мир ему прослушал и похвалил ее. Но потом, когда я встретился с Хазратом первым халифом, он сказал: «Мия, ваша статья очень хорошая, но мое сердце не получило полного удовлетворения. В том месте, откуда я родом, есть одна пословица: если верблюд стоит 40 рупий, то верблюжонок на 2 рупии дороже. Но в отношении вас эта пословица не исполнилась». Я не понял этой пословицы, потому что не знал этого диалекта языка пенджаби. И увидев на моем лице удивление, он сказал: «Вероятно, ты не понял смысла этой пословицы. Это пословица нашего района, и история ее происхождения следующая. Когда какой-то человек продавал верблюда и верблюжонка, в нашем районе верблюжонка называют тода. Кто-то спросил у него, сколько стоит верблюд, он сказал, верблюд стоит 40 рупий, и верблюжонок 42 рупии. Покупатель с удивлением спросил, почему это? Хозяин ответил: потому что верблюжонок является и верблюдом, и к тому же он еще молодой. Перед тобой было писание Хазрата обетованного Мессии мир ему Брахини Ахмадия. Когда он писал эту книгу, перед ним не было никакой исламской литературы такого рода, а перед тобой была. И я надеялся, что ты напишешь что-то лучшее, чем это. Хазрат обетованный реформатор пишет, что никакой человек не может написать лучше, чем написали пророки. Кроме того, чтобы раскрыть им скрытые сокровища и представить их людям. Хазрат первый халиф обетованного Мессии мир ему имел в виду, что обязанностью следующих поколений является расширение здания, построенного их предками.
И это является такой вещью, о которой, если бы помнили последующие поколения, то для них это стало бы способом обретения благословения и милости Аллаха. И в то же время для народа это может стать причиной обретения благословения и милости. Но усилия должны быть направлены на то, чтобы опередить своих предков в добрых делах, а не было так, чтобы дети вора тоже начали воровать. Дети молящегося человека должны стараться стать молящимися лучше своего отца. В одном месте Хазрат Обетованный Реформатор рассказал о величии Священного Корана. «Я все еще помню один невежественный поступок из своего детства. Когда я был еще маленьким ребенком, некоторые враги Хазрата Обетованного Мессии мир ему приходили на его собрание и выдвигали против него обвинения. Но поскольку Хазрат Обетованный Мессия мир ему отвечал им очень мягко и просто, то иногда у меня возникали сомнения, вероятно, он не может противостоять этим людям. Но когда враг приумножился во вражде, то показалось, словно какая-то небесная сила овладела им, и он отвечал с таким блеском, что все присутствующие в полной тишине слушали его. Такое же невежество проявляют те люди, которые в ответ на чьи-то возражения против Корана говорят: «Промолчи, иначе твоя вера пропадет тщетно». Хазур поясняет: «Мне часто пишут новообращенные члены общины, что когда они спрашивали у своих мул о чем-то из Корана, и они не могли им ответить, то они говорили: молчите, иначе ваша вера пропадет тщетно, тогда как это бессмысленно». Далее Обетованный Реформатор пишет: «Должны быть так, чтобы отвечать на какие-то возражения таким образом, чтобы даже враги подтвердили истинность Корана, а не так, чтобы запрещать задавать какой-либо вопрос и позволить остаться в его сердце каким-то сомнением. Я прекрасно помню одну вещь, сказанную с Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Я неоднократно лично слышал, что он говорит: если бы все в мире были похожи на Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, то не было бы необходимости в таком большом Коране, было бы достаточно только буквы «Ба» из «Бисмилля». Такой священный Коран был ниспослан как книга, наполненная глубокими знаниями из-за Абу Джахля. Если бы не было бы людей, похожих на Абу Джахля, то не было бы никакой необходимости в таких подробных разъяснениях Корана. Таким образом, Священный Коран является Словом Всевышнего Бога, и чем больше будет возражений против него, тем больше проявится его красоты. Так что опасение о том, что будет сильное возражение, на которое невозможно будет ответить, является сатаническим нашептыванием. Мы будем оберегать Коран, или Коран будет оберегать нашу веру? Так, книга, которая нуждается в том, чтобы человек оберегал ее, заслуживает того, чтобы она была брошена, и она не поможет нам. Нам поможет только тот благородный Коран, который не нуждается в защите никакого человека. Более того, его защитником является Всевышний Бог, и Он сам удаляет возражения, выдвинутые против Него. И этим Он проявляет свое величие, и у нас есть такой Коран. Затем, рассказывая о том, как можно проверить себя на слабость своей души, он изрекает. Хазур поясняет: здесь речь идет об одном событии, произошедшем с Хазратом Обетованным Мессией мир ему. Однажды на одной из улиц Лахора один человек сильно толкнул Обетованного Мессии мир ему, и он упал, из-за чего его друзья очень сильно огорчились и были близки к тому, чтобы побить его. Но Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: он сделал это в качестве защиты истины, как он ее понимает, обладая сильным чувством религиозного рвения. Ничего не говорите ему. Это означает, что пророки ничего не говорят, когда речь идет об их личности. Напротив, то, что они говорят ради установления чести Бога. Значит, не надо думать, что пророки Аллаха делают то же самое, что делают обыкновенные люди. Они отличаются от простых людей. То, что они делают ради Бога, а обыкновенные люди ради себя. Затем Хазрат Обетованный Реформатор рассказывает. Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказал об одном случае, произошедшем с Хазратом Муавия, связанным с молитвой. Однажды он не совершил молитву фаджр в предписанное для нее время. Но в результате этой ошибки он не покатился вниз, а напротив, он стал развиваться. Так что тот, кто осознает свои грехи, тот защищает себя от греха. Но когда нет осознания своего греха, тогда человек погружается в послушание Бога. Так что верующий должен размышлять над словами «Ихдина сират аль-мустаким» и должен понять, что он не защищен от опасности. И он будет защищен только тогда, когда глаз Бога сообщит ему об этом. Так что человек должен проанализировать слабости своей души, и тогда для такого человека открываются пути духовности. А для того, кто не делает этого, пути духовности бывают закрыты,
и такой человек впадает в заблуждение. Затем, говоря о том, что противодействие пророку и его общине является причиной развития и прогресса, обетованный реформатор пишет: «Мы неоднократно слышали от Хазрата обетованного Мессии мир ему о следующем событии, о котором он рассказывал: когда враги ругают нас бранными словами и противодействуют нам, то у нас появляется надежда на то, что счастливые души из них перейдут на нашу сторону. Но когда люди вовсе не ругают нас и не противодействуют и молчат, то это беспокоит нас». Он также говорит: «Пример пророка подобен той старухе, о которой было известно, что она до такой степени неумная. И дети в том городе провоцировали ее, и в ответ она ругалась бранными словами и молилась против них. И родители этих детей приняли решение воспрепятствовать детям провоцировать эту старуху, и они дали своим детям наставление, но дети не прекратили этого делать, и это значит, что это решение не подействовало. И в конце концов родители этих детей приняли решение запереть своих детей дома и не позволить им выходить из дома. Они приняли это решение и так и сделали, не дали им выходить из дома 2-3 дня. И когда старуха увидела, что ее перестали провоцировать, то она стала обходить каждый дом и спрашивала: «Где ваш ребенок? Его укусила змея, или он умер от холеры, или на него упала крыша, или его поразила молния?» Короче говоря, она подходила к каждой двери и говорила такого рода вещи. И, наконец, люди поняли, что эта старуха стала еще больше ругаться и молиться против них, поэтому нет никакой пользы от того, чтобы закрывать детей дома, и они выпустили их. Обетованный Мессия, мир ему, говорил, что состояние пророка тоже бывает таким же. Когда противодействие бывает очень сильным, тогда это мучит его, а когда противодействие становится слабым, то это тоже беспокоит его. Потому что до тех пор, пока нет противодействия, люди не обращают внимания на Божьи общины. Со стороны пророка не бывает ругательств, но с его стороны в любом случае бывают молитвы. Но когда противодействие бывает сильным, он молится за противников о том, чтобы счастливые души из них приняли истину. Затем, рассказывая о том, что противодействие является причиной развития, обетованный реформатор рассказывает: «Однажды к обетованному Мессии мир ему пришел один мулла, и этот мулла был известным поэтом и писателем. Навад Сахиб, наместник Рампура, поручил ему дело составления сборника поговорок на языке урду. И он сообщил обетованному Мессии о том, что у наместника Рампура лежат рукописи известного поэта Минаи, который составил очень объемный сборник поговорок на языке урду. Но он не успел его закончить и умер, и Наваб Сахиб поручил ему завершить его труд. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «В Рампуре нам оказывается очень сильное противодействие, а вы родом оттуда. Как у вас возникло желание принести обет верности?» Он ответил: «Кто-то подарил мне сборник ваших стихов «Дуре Самин», драгоценные жемчужины, и поскольку я сам являюсь поэтом, то они произвели на меня очень сильное впечатление, поскольку они наполнены большой любовью к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». После этого туда пришел Саула Санаулла и выступил со словами, что Мирза Сахиб является большим врагом ислама и сильно оскорбляет благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Когда я услышал это выступление, я понял, что Мирза Сахиб, безусловно, является правдивым. Иначе какая была потребность у этого муллы говорить ложь о нем? Этот человек обладает сильной любовью к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его стихотворение наполнено этой любовью, а этот мулла говорит, что Мирза Сахиб является врагом святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это означает, что этот мулла, безусловно, является лжецом, а тот человек, которого он обвиняет в унижении святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является правдивым. Иначе какая была бы необходимость этому мулле в своем выступлении приводить ложные доказательства? Он должен был говорить правду следующим образом: хотя этот человек в Дуре Самит многократно восхваляет благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Всевышнего Аллаха, но я считаю его лжецом. Если бы он так говорил, то это было бы понятно. Но он совсем отошел от истины и утверждал, что этот человек злословит Всевышнего Бога и благородного посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И как только я услышал его выступление, то я сразу понял, что Мирза Сахиб является правдивым,
и я готов принести вам обет верности. Факт состоит в том, что иногда враги стараются возбудить людей против верующих, но вместо того, чтобы возбудить людей, это действие становится полезным для верующих. И он рассказывает еще одно событие из жизни Хазрата Обетованного Мессии мир в начальный период общины. Недалеко от Чаксикандер, округа Гуджрат, есть деревня под названием Бао Гасидпур, в которой жили очень искренние братья-мусульмане Ахмади еще при жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И хотя я был еще маленьким, я прекрасно помню, что они приходили на собрания с участием Хазрата Обетованного Мессии мир ему и с большим желанием присутствовали на них и извлекали из этого пользу. У Хазрата Обетованного Мессии мир ему был один Шурин, брат первой жены по имени Алишер. И поскольку он по желанию и повелению Бога женился на Хазрату Умуль-Муминин, то родственники его первой жены стали его противниками. Первая жена Хазрата Обетованного Мессии мир ему была очень доброй и правдивой женщиной. Я видел, что она любит нас больше, чем наша родная мать. Вообще-то люди говорят, что тот, кто претендует на то, что он любит кого-то больше, чем его мать, говорит ложь. Но факт состоит в том, что в детстве мы так и считали, что он любит нас больше, чем наша родная мать. Хазур поясняет, поэтому утверждение тех людей, у которых есть недопонимание, говорящих, что он не поддерживал никаких отношений с первой женой, после женитьбы на второй является ложным. Далее обетованный реформатор пишет: «Я слышал от своей матери Хазрат Умуль-Муминин, что когда наша старшая сестра Исмат заболела и умерла, после предсказания Хазрата Обетованного Мессии мир ему относительно Мухаммади Бегам, то его родственники опубликовали одно враждебное объявление, поэтому проход между нашим и их домом был закрыт по приказу Обетованного Мессии мир ему. Когда Исмат заболела и ее положение стало критическим, она дрожала, подобно курице, которую режут, и она говорила: «Позовите мою старшую маму». И когда она пришла, то Исмат протянула ей свою руку, и она обрела покой и успокоение, когда ее рука находилась в ее руке, и покинула этот мир. Одним словом, первая жена Обетованного Мессии мир ему была очень праведной женщиной, и она очень сильно любила детей второй жены, сильно любила Хазрата Обетованного Мессии мир ему и очень уважала его. И она не могла слышать какие-либо враждебные слова о нем. Ее старший брат был очень враждебен к Обетованному Мессии мир ему, и он старался вводить в заблуждение мусульман Ахмади и говорил: «Я его родственник, я его брат, и я знаю, что он просто открыл свой бизнес, и ничего кроме этого у него нет. И это притязание на пророчество просто является обманом». Из-за чего слабоверующие люди попали в заблуждение в том, что если его брат так говорит, то это так и есть. Однажды в Кадьян приехали 5 братьев из Кария, которые упомянут выше. В то время еще не было кладбища Бахишти Макбара, и в то время приезжающие в Кадьян люди посещали мечеть Мубарак, приходили на собрание Хазрата первого халифа Обетованного Мессии или посещали сад нашего дедушки. И они считали, что поскольку этот сад отца Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то он тоже является благословенным местом. По дороге к этому саду есть то место, где был построен квартал Даруз-Зиафа. До того, как этот квартал был построен, эта земля принадлежала Алишер Сахибу, брату первой жены Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И он с большой любовью разбил там небольшой сад. У него была большая борода, он всегда держал в руках стек, и он был очень сильным врагом общины, и всегда был готов к тому, чтобы ввести в заблуждение тех мусульман Ахмади, которые приезжали в Кадьян. Однажды, когда приехали эти 5 братьев, они тоже пошли в сад отца Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Один из братьев опередил других, и когда его увидел Мирза Алишер Али, то обратился к нему со словами: «О, брат, послушай меня». Услышав это, он подошел к Алишеру и тот спросил у него: «С какой целью вы приехали сюда?» Он ответил: «Мы слышали, что Мирза Сахиб претендует на то, что он является Махди и Мессией, и мы приехали, чтобы увидеться с ним, потому что нам кажется, что он правдив в своих притязаниях». Алишер сказал: «Как вы могли попасться на его обман? Этот человек просто открыл бизнес, чтобы заработать себе на жизнь. Он мой брат, и я прекрасно знаю обстоятельства его жизни, а вы пришли из другого города, и вы не знаете о его истинном положении, так что не попадайтесь на его обман, иначе вы потерпите урон». Этот ахмадийский друг, услышав слова Алишера, с большим интересом приблизился к нему и сказал: «Давайте обменяемся рукопожатием». Алишер подумал, что его слова оказали очень сильное действие на него, и он признал его святость, потому что у него была привычка часто употреблять слова «Субханаллах» и «Астагфируллах».
Он с большим желанием протянул к нему свою руку и подумал, что сегодня в его ловушку попала хорошая добыча, а этот брат, который держал его за руку, громко позвал остальных своих 4 братьев и крикнул: «Идите быстрее сюда, есть важное дело». Наш дядя подумал, что его слова так сильно подействовали на него, что он теперь зовет своих братьев, чтобы сообщить им, что этот человек говорит правду. И его сердце испытало радость от того, что его хитрость сработала. Но когда туда подошли 4 братьев, и все 5 братьев собрались вместе, то первый из них сказал: «Мы читали в Священном Коране и хадисах, что в мире есть сатана. Но сегодня, по случайному совпадению, мы встретились с сатаной, который вводит людей в заблуждение». Затем в одном месте Хазрат Обетованный Реформатор изрекает: «Нет никакого сомнения в том, что милость Всевышнего Аллаха подобна полноводной реке. И если взять из нее одну каплю, то это ни в чем не уменьшит ее. Но только человек является тем несчастным, который лишает себя наград Бога и отвращается от них. И когда приходит какой-то посланник, то люди, посчитав его низким, начинают отвергать его». Затем он пишет: «Родители Баба Нанака тоже смотрели на него с пренебрежением и говорили, что он испортил их бизнес, и в их семье родился никчемный ребенок. Если бы сегодня его родители ожили и пришли в этот мир, то они увидели бы, что сегодня за их ребенка, которого они считали никчемным, сотни тысяч людей готовы отдать свою жизнь. И среди них есть миллиардеры, и они очень сильно удивились бы этому. Люди по своей глупости считают его низким человеком и думают, зачем нам верить в него, но Всевышний Аллах отправляет в мир таких людей, которые кажутся незначительными, но наступает такое время, когда сотни тысяч людей готовы отдать ради них свою жизнь. И также Всевышний Аллах воздвиг Хазрата Обетованного Мессию в Кадияне. В Кадияне раньше не было железной дороги, не было почты, не было полицейского участка. Не было никакой ни религиозной, ни светской школы, и Хазрат Обетованный Мессия мир ему не обладал никаким мирским авторитетом. И на первый взгляд кажется, что образование, которое он получил, является незначительным. Поэтому люди поднимали большой шум, говоря: «Наузу билла, упаси Аллах, как этот человек может быть Махди?» И затем люди говорили также, как может появиться посланник Бога в таком маленьком городке. Если бы пророк пришел, то он пришел бы в таком большом городе, как Лахор или Амритсар. Говоря коротко, люди стали очень сильно противодействовать ему и препятствовать тем людям, которые, услышав о его притязаниях, намеревались приехать в Кадиян. А если они, несмотря на это, приезжали в Кадиян, то они подвергали их разного рода трудностям, мучениям, страданиям. Но несмотря на все эти обстоятельства, он получил следующее откровение от Всевышнего Аллаха. Мир пришел предостерегающий, мир не принял его, но Бог примет его, и он проявит его истинность посредством сильных стихийных бедствий. Это откровение было дано ему в то время, когда еще ни один человек не уверовал в него. И затем было еще одно откровение: «Я донесу твою весть до всех уголков мира». При жизни Хазрата Обетованного Мессии, мир ему оказывалось очень сильное противодействие, и у него в доме был один слуга по имени Пира, который был настолько глуп, что даже добавлял керосин в свою пищу. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, иногда отправлял его в Баталу, поручая некоторые дела. И однажды, когда он поехал в Баталу, он встретился там с Маулви Мухаммадом Хусейном Баталви, который является лидером течения Ахли Хадис, и был известен как очень авторитетный мулла. Он полностью посвятил себя тому, что он встречался с каждым человеком, который приезжал в Баталу, и говорил ему: «Этот человек, то есть Хазрат Обетованный Мессия, просто открыл свой бизнес, и он является лжецом». Но несмотря на все это, люди все равно не перестали приезжать. В тот день он еще ни с кем не встречался, кроме Пира. Он подошел к нему и сказал: «Пира, ты не должен жить у этого человека. Почему ты губишь свою веру? Ты не должен это делать». Бедный Пира не понимал такого рода слова, но он понял, что он ему говорит, что он не должен жить у Мирза Сахиба. И когда он закончил свою речь, то Пира сказал: «Я совсем невежественный человек, я не могу понять такого рода разговор. Но все-таки я понимаю, что вы злословите Мирзу Сахибу. Я вижу, что вы ходите по Батале и говорите людям только одно, чтобы они не ездили в Кадиян. И вы также препятствуете людям, которые приезжают из других мест, и вы вводите их в заблуждение.
Но мне очевидно и ясно, что Бог на его стороне, а не с вами, потому что, несмотря на все ваши старания, большое количество людей, сотни людей пешком идут до Кадьяна, но никто не приходит к вам. Такого рода слуги Всевышнего Аллаха на первый взгляд кажутся незначительными, и люди, смотрящие поверхностно, считают их низкими. Также они считали низкими Хазрата Обетованного Мессии мир ему, но сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, наша община распространилась до всех уголков мира. Хазур поясняет, это было еще в то время, тогда как сейчас, по милости Всевышнего Аллаха, она распространилась еще больше. Обетованный реформатор говорит, было время, когда при жизни Хазрата Обетованного Мессии мир ему на джалсе присутствовало 700 человек, а сейчас только в этой мечети Акса собрались больше 4000 человек. हज़रत मुस्लिम मौद फ़क़त लिख रहे हैं कि हमारी जमात दुनिया के कोने कोने में फैल चुकी है और अब तो अल्लाह के फज़ल से और भी ज़्यादा फैल चुकी है। कुछ ये कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में आखिरी जलसा सालाना पर 700 आदमी आए थे और जुमा के खुतबे में ये जिक्र कर रहे हैं हज़रत मुस्लिम मौद कि मस्जिद अक्सा में इस वक्त 4000 से ज़्यादा लोग शामिल हुए हैं और आज तो इस दुनिया के इस खित्ते में भी इस वक्त इस मस्जिद में भी 5-6 हज़ार लोग बैठे इसमें खुतबा सुन रहे होंगे। Хазур поясняет, он это говорил во время пятничной проповеди в мечети Акса, а сегодня здесь, в этой мечети, собрались и слушают хутбу больше 6000 человек. В его время представители всех народов поднимали шум против него и сильно противодействовали ему. Но несмотря на все эти противодействия, община росла и развивалась не только в Индии, но и в зарубежных странах, в которых тоже была утверждена община. И таким образом, сегодня наши центры общины работают во многих странах мира, таких как Англия, США, африканские страны, Китай, Япония, на островах Индонезии, Ява и Суматра, и во многих европейских странах. Знания об исламском учении даются жителям Африки, многобожники Америки и Европы тоже группами принимают ислам. И причина этого и заключается в том, что посредством своего посланника, мир ему, Всевышний Бог вдохнул новую жизнь в веру, и это то, чего лишены другие люди. Затем обетованный реформатор говорит, в нашей общине один уважаемый человек, Сахибзада Абдуль-Латиф Шахид, тоже был одним из тех людей, которые, услышав о притязаниях Хазрата Обетованного Мессии мир ему, пришли к нему. Он вышел из своего дома, чтобы совершить хадж, но, услышав о притязании Хазрата Обетованного Мессии мир ему, он приехал к нему в Кадьян и принес ему обет верности. После принесения баята он вернулся домой, и правитель Афганистана наказал его. Его забросали камнями только из-за того, что они принесли обет верности Хазрату Обетованному Мессии мир ему. Люди настойчиво говорили ему, чтобы он изменил свою веру, но он не согласился, потому что для него истина уже раскрылась. И в конце концов они зарыли его в землю и беспощадно забросали его камнями, сделав мучеником. Но он не издал ни единого звука и пожертвовал своей жизнью на пути Бога. До того, как его забросали камнями, к нему подошел один из министров и сказал, «Сохрани свою веру в сердце, но языком скажи, что ты его отвергаешь». Но он ответил, «Нет, я не могу лгать». И после этого его сделали мучеником. И после того, как он стал мучеником, по Афганистану распространилась холера, и 1000 людей умерли. Хазур говорит, и даже сейчас посмотрите, как там, в Афганистане, распространилось уничтожение и гибель. Также обетованный реформатор сказал, в то время, когда люди противодействовали Хазрату Обетованному Мессии мир ему, Всевышний Аллах во сне показал ему, что в стране распространится опасная и сильная чума. И так и случилось, и 1000 людей стали добычей смерти. Несмотря на то, что распространение чумы являлось подтверждением его истинности, он, будучи воплощением милосердия, с сильными рыданиями и в полном смирении молился перед Богом, чтобы он отдалил эту кару. И он рыдал так сильно, что Молви Абдуль-Карим Сахиб, который жил на крыше мечети Мубарак, рассказал, «В один из дней я услышал сильные рыдания и плач, которые были похожи на те рыдания и плач, которые издает женщина во время родов. А когда я прислушался, я понял, что это Хазрат Обетованный Мессия мир ему молится с такими рыданиями и плачет со словами: «О Аллах, если все твои слуги умрут, то кто уверует в меня?» Это тоже является очень сильным доводом подтверждения его истинности, потому что Всевышний Аллах послал чуму
в качестве знамения его поддержки, и в его сердце появилось милосердие к этим людям, и он начал молиться за них. Вот таков уровень милосердия пророка. Пусть Всевышний Аллах создаст каждому мусульманину Ахмади такое сильное религиозное чувство. Да укрепит Всевышний Бог свою связь с каждым мусульманином Ахмади и дарует нам терпение и мужество, и дарует нам возможность молиться о том, чтобы Он уберег все человечество. Должно быть так, чтобы наше смирение одержало верх над нашим эгоизмом, и пусть Всевышний Бог дарует нам способность сделать это и дарует нам возможность следовать по путям Его благоволения. Пусть Он сделает так, чтобы мы смогли сыграть свою роль в продолжении миссии Хазрата Обетованного Мессии мир ему, сделали все, на что надеялся и чего желал Хазрат Обетованный Мессия мир ему от всех своих последователей и членов своей общины. Аминь. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.